Российский истребитель Су-35 был поднят в небо над акваторией Балтийского моря из-за двух стратегических бомбардировщиков ВВС США. Их обнаружили, когда они направлялись к государственной границе. Чтобы не допустить ее нарушения и идентифицировать самолеты, наш экипаж занял установленную зону дежурства и контролировал ситуацию, пока американские бомбардировщики не развернулись. Границу они не пересекли. Су-35 вернулся на аэродром базирования. Как подчеркнули в Национальном центре управления обороной, полет нашего истребителя выполнялся в строгом соответствии с международными правилами.